Сегодня идем в лес для того, чтобы расчистить очередную площадку для зимнего отдыха. Возможно, в следующий раз мы придем сюда отдыхать с друзьями. По дороге набрали бересты. Попробуем развести такой костерок более-менее приличного размера. Ну, правда, в случае, если вы разводите костер выживальщика, береста срезается ножом с березы. Но так как у нас сегодня костерок развлекательный, мы собирали с берез только уже отшелушившуюся бересту. Она тонкая, не так хорошо подходит для розжига. Но не стоит вредить деревьям просто так. Вот, уже выходим на нашу полянку. Здесь у нас с осени остались положенные стволы дерева, пенечки. И такое достаточно уютное место. Процесс расчистки полянки. В то время как кто-то расчищает снег, наша главная задача увернуться от очередной кучи снега. Сколько я нашла? Оно хоть горит. На целый костер хватит. Будет. Вот сюда вот кидайте. Это мой взнос. Наш костер. Ну, смотри, прям хорошо как. Сейчас посмотрим. Даже есть что попилить. Чур, я пилю. Нет. Все, держи. Сначала мы решили напилить немножко дров для подложки. Ну, таких относительно сухих. Потом сверху положим бересту, которую собрали по дороге. Мелкие дрова. И попробуем развести костер. Заготовка подложки. Дровишки колятся с таким себе ледяным звуком. Ничего себе, как-то ловко их. Подложка под костерок готова. Да, прям сырые. Ну и дальше будем выбирать дровишки. Наш набор выживальщика на сегодня. Ну, правильно, это вам не печка-щепочница. Здесь одним ножом не обойдешься. Ну и вот будет наша вишенка на торте. Ветка сосны с засохшими иголками и с шишками. Подложка из огненного пера. Так, береста. Сейчас я все из кармана вытащу. Так, вот и сам положу, куда ее надо. Так, все. Да вся. Что, еще из печки отсырели? Ага. Класс! А до дома идти нам бы согреться.
одной спички. Ура! Но мы все же, Костра-то еще нет. мы все же опытные туристы. Нет, ну огонек-то уже есть. Ветер все время почему-то меняет направление. Так интересно, горит, казалось бы, погас, и вдруг опять начинает. Классно. О, во, уже тепло пошло. Ну, теперь главное подбрасывать дрова. Ага. О, ветер дул на меня, теперь дует в другую сторону. Вот от чего это зависит, вообще непонятно. Тебя. От меня? Думаешь, мне отойти? Все, костерок разгорелся. Пока вот наш маленький костерок стал уже размером с подложку. Все-таки за огнем так интересно наблюдать, что как-то даже не хочется идти за сосисками, начинать что-то готовить. Хочется просто сидеть, смотреть на огонь. Красота. Да, и, кстати, этот костер из сырых дров. То есть они прям хрустят, когда их ломаешь, там внутри лед. И тем не менее прогревается и горит. Что, пошла за сосисками? Магазин. Не в магазин. До рюкзака мне главное дойти. Магазин у нас там. Сегодня костерок решили пожечь. Это не в пламя, а в угли он туда уж. Так, мне надо тоже туда вилку выставить. Ветерок сегодня как-то из сыра. Ну ничего. Ну что, первую сосиску я сожгла, поэтому она для тебя. Не, она прокоптилась. Выбирай хлеб. Да любой мне давай. Черный, белый. Да. Приятного аппетита. Давай. Аппетит приходит во время еды. Мы уже начали жарить сразу по 2 сосиски. Поставили кипятиться чаек. И дожариваем сосиски. Покажи, как они поджарились. Ну как это? Покажи. Вот тут спереди. Вот так вот. Вон какие красивые. Вкусные. У них прям сок капает. Угу. Это оно закипает, уже надо проверить. Так, ты там сюда напишешь, что ли? Угу. Закипел чаек. Дожаривается последняя партия сосисок. Ну, мы их уже прям профессионально жарим. Они уже получаются не горелые, а такие классненькие. Где залазить? Сейчас дам. Сегодня у нас будет чай с апельсиновыми корочками и с шоколадками. Нет, я еще не закинула. Сейчас закину. Не, ну хватит. Пусть пока заваривается. А мы будем доедать последнюю порцию сосисок.
Все, костерок догорает. Тушим остатки угольков и собираемся в обратный путь. Ё, уже даже дым не идет. Ну, хватит, а то так ты полянку опять засыпешь все. А вот так вот. Ага. Домой мы уходим с нашей стоянки. Она осталась практически вся расчищенная. Ну, маленький такой сугробик на месте костерка. Надеюсь, что скоро вернемся сюда с друзьями. До новых встреч!